Ты знаешь, Димочка, с финансами у нас все в порядке, особенно в тех людей, которые сидят в этом зале. Знаешь, я это заметил, я думал, что это софиты меня слепят, оказывается, на самом деле, это бриллианты гостей, которые да? пришли сегодня вечером. Да. Скажи, вот был кризис, ведь всем известно, в этот кризисный год вы тоже проводили церемонию? Так, как раз была 13-я церемония премии «Люди на руку». То есть, как говорится, клин клином вышибает? Не, у нас это называют «зараза до заразы не липнет. Понятно, объясни сейчас, пожалуйста, а как с национальной валютой дела обстоят? Меня интересует этот вопрос. Ну, гривня – это стабильная валюта, у нас стабильно что Тось, не даром я попросив гонорар в доларах. Не, Димочка, тобі гонорар треба було просити гречкою і бензином, тоді ти точно не прогадаєш. А ещё вот я е, прочитал, что с этого года ввели э е, новый налоговый кодекс, это так? Так, ввели. І для тебе є приємна інформація, згідно цього податкового кодексу, всі іноземці, які працюють на території України, сплачують податок у розмірі 100%. Друзі, це ведь не робота. Это ведь удовольствие настоящее. Это ты инспектору расскажешь, Димочка.